Загружаем лодки своим шмурдяком, делимся по 2 человека в лодку и отчаливаем. Ну и теперь о самой речке, точнее реке. Дамы и господа, знакомьтесь, самая длинная река Кольского полуострова – река Поной. Эта река протекает по территории Ловозерского района Мурманской области. Длина основного русла 426 километров. Исток расположен на западе возвышенности Кейвы, устье на Терском берегу Белого моря. Площадь водосборного бассейна 15 500 квадратных километров. Крупнейший приток – Пурнач. Питание в основном снеговое. Ледоход начинается в первой половине мая, а льдом река покрывается в конце октября – начале ноября.